Дорогой Робинзон, добро пожаловать на остров любящих зеркал. Я кошка, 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 знакома мы немножко, а близкого знакомства ни с кем я не вожу. Сама по себе гуляю, сама по себе брожу. Это настрой, я вообще не специалист по детским настроям, но знаете, вот такое состояние было, такое настроение было, какое-то детское, игривое. Поэтому, думаю, этот настрой понравится и детям, и мамам, и бабушкам, тем, кто любит, всем тем, кто любит зверюшек, например, кошек. Я назвал его кошкин дом. Кошка! Божья тварь, конечно, и лениво, и беспечно на диване мнет бока, в ожидании молока, съест и мясо из окрошки наша правильная кошка, но всегда желает рыбки, можно даже без улыбки. Не читает кошка книжки, но гоняется за мышкой, за воробушком в окошке тоже может прыгнуть кошка. Но особенный талант кошка наша музыкант, не рояля, а души, дух поднять с утра спешит. Знает кошка наизусть радость, как звучит, и грусть вновь по памяти мурлычет и в хозяйку мордой тычет. Мол, по всем земным приметам, где-то в середине лета в срок положенный по плану в дверь твою войдет желанный мяу-мяу-мяу. Кошки могут среди бела дня полежать спокойно у огня. Кошки не болтают чепухи, не играют в домино и шашки, не обязаны писать стихи. Им плевать на разные бумажки. Людям не садись протоптанной дорожки. Ну, а кошки люди носят шляпы и пальто, кошки часто ходят без одежки.